бойцам уже два года И просто поступило это предложение юра отдает просто автобус которым он не пользуется получится восстановиться значит отдавайте это ребята полностью перебрали все все агрегаты кроме двигателя двигатель тут нормально все было отдано специалистам которые понимают что в этом они все перебрали сказали какие детали надо поменять какие это не поменять все сложили обратно что что надо то подварили Покрасили, сделали специальные сидушки для боевого, для, для боевого состава. Ну, все по требованию ну, заказчика, будем, будем говорить о нашего то, то бойца. Все, что надо было. Задача стояла, говорит, придумать, Николаевич, чтобы я мог ездить без фар. Попросил тоже там ребят, они проэкспериментировали на своих машинах. Ночной прибор очень дорого, ну, нереально было его то, то потянуть. И вот пришли к такому весьма оригинальному решению. То есть абсолютно -то нормально можно видеть дорогу и передваться не включая огней. Сегодня мы передаем автобус нашему бойцу, нашему сотруднику, которые сделали весь коллектив. Держись, не будет Страховка, материальная ответственность – это лично его. Спасибо большое. Я хочу поблагодарить весь коллектив. Я посоветовался с нашим командованием, так сказать. Они сказали, что нам такой автомобиль пригодится. Он будет перевозить имущество, БК, личный состав. Он предназначен универсальным. Все. Все будут выполнять все функции, которые понадобятся он поедет в понедельник. Сначала в Константиновку, ну а потом в Авдеевку. Он там будет нужнее.